февраль, достать чернил и плакать, писать о феврале навзрыд, пока грохочущая слякоть весною черную горит, достать пролетку за 6 гривен, через благовес, через клик колес, перенестись туда, где ливень еще шумнее чернил и слез, где, как обугленные груши, с деревьев тысячи грачей сорвутся в лужи и обрушат сухую грусть на дно очей. Под ней проталина чернеет, и ветер криками изрыт, и чем случайнее, тем вернее слагаются стихи навзрыд.